Темой номер один, которая сейчас не покидает новостные заголовки, является потенциально самый масштабный энергетический кризис в истории, потому что цены на нефть продолжают расти после начала военной операции США в Иране. Последние прогнозы крупных банков и многих аналитиков уже сводятся к тому, что $200 за баррель это только начало, но при таких ценах мировая экономика не то что испытывает большие трудности, она просто перестает работать, особенно если взять Китай или ЕС, которые сильно зависят от нефти, но своих источников добычи у них просто нет. Но если ситуацию с нефтью еще можно спасти, разблокировав резервные запасы, то вот политика ФРС после выступления Пауэлла стоит под очень большим вопросом. Сейчас шансы на хотя бы еще одно снижение процентной ставки в этом году по факту упали до нуля, в первую очередь как раз таки из-за роста нефти и угроз возвращения высокой инфляции. После чего, как мы и разбирали в прошлых роликах, рынок отреагировал падением, что свело на нет весь плюс биткоина за последнюю неделю. Этих двух факторов в виде роста нефти и негативных комментариев Пауэлла хватило, чтобы задампить акции, биткоин и даже золото и серебро. Ведь доллар пошел вверх и доходности по облигациям увеличились. Но что самое главное, эти тейки только усилили ожидания масштабного кризиса и подняли панику на рынках. Но если отклонить в сторону весь этот страх и пугающие заголовки в СМИ, до какого реального уровня может вырасти нефть? То есть где может быть ее максимум, пока война в Иране не закончилась? Ведь выше $140 за всю историю она еще не подымалась. И само собой может ли это запустить энергетический кризис по всему миру? Также вопрос к ФРС. Неужели даже приход Кевина Уорша в мае не приведет к снижению ставки? На что так сильно надеется Трамп перед выборами в ноябре? Ну и конечно же, как все это повлияет на биткоин в краткосрочной и долгосрочной перспективах. Сегодня мы это подробно разберем, послушаем мнение экспертов, политиков США и в конце я подведу большой итог с прогнозом по биткоину. Поэтому все, кого интересует движение крипторынка и вы хотите на этом зарабатывать, смотрите видео до конца. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь, ведь ваша поддержка очень важна для нашего канала. А за комментарий можно получить $10, как этот зритель с прошлого ролика, и еще $10, если вы подписаны на мой телеграм-канал. Поэтому, друзья, всем приятного просмотра. С вами Влад, вы на канале Coin22. Мы начинаем. Что ж, давайте начнем с того, что сейчас влияет на криптовалюту сильнее всего, а именно та самая нефть, точнее рост ее цены. Если оценивать фактор нефти для мировой экономики и рынков, есть вот такая простая схема, где рост марки Brent, которая считается эталонной до уровня $150, тут же приведет к мировому кризису. И прямо сейчас мы находимся в диапазоне стагфляции. Это когда цены на товары растут, потому что производство дорожает, а экономика замедляется, потому что то самое производство становится дороже. Такая замкнутая цепочка. Нефть само собой растет из-за блокировки Ормузского пролива, а также из-за недавних ударов по нефтегазовой инфраструктуре, причем не только со стороны Ирана, но также Израиля, который на днях ударил по крупнейшему месту добычи газа. Тут, конечно, Израиль сделал ошибку, и вот что по этому поводу сказал Трамп. Я сказал ему, не делай этого, и он не будет этого делать, мы это не обсуждали, знаете, мы независимы, у нас отличные отношения, это согласовано, но иногда он что-то делает, и если мне это не нравится, поэтому мы больше так не поступаем. Да, странно, почему они до сих пор не согласовали между собой потенциальные цели, а бьют как хотят, из-за чего скачок нефти очень негативно отразился на биткоине, который упал ниже уровня 73 тысячи. И если посмотреть на карту ликвидности, перед снижением там было видно, что после теста сопротивления биткоин отправится вниз за ликвидностью в диапазон 70 и 68 тысяч. Кстати, об этом я писал в телеграм-канале, и еще до коррекции поделился своим краткосрочным прогнозом на биткоин. Такую аналитику я публикую каждый день, а мои редакторы следят за новостями 24/7, чтобы вы ничего не пропускали. Еще я заметил, что вам понравились вот такие интервью с переводом. В Telegram они выходят почти каждый день, так что подписывайтесь и будете знать, как зарабатывать на новостях и мировых событиях. Но что по поводу роста нефти говорят ведущие американские банки? Сейчас рынок нефти разделился на два лагеря, с более оптимистичным и более жесткими сценариями развития событий. Например, прогноз Goldman Sachs сейчас звучит довольно сдержанно. Банк повысил прогноз средней цены Brent на март выше $100, а вот на апрель снизил до 85, хотя базово все еще ждет снижения к диапазону $70 позже в этом году. Но здесь важна оговорка. Сам Goldman Sachs прямо говорит, что если проблемы в Ормузском проливе затянутся, нефть может показать еще более высокие пики, а средняя цена Brent в четвертом квартале при двухмесячном сбое поставок может вырасти до уровня $93. То есть публично они не кричат про уровень $150, но при этом прямо признают, что при затяжном конфликте потенциал роста остается очень серьезным. У банка
City Group прогноз уже пожестче. В начале марта они ожидали $80-90 в ближайшую неделю и возврат к уровню $70, если начнется деэскалация. Но более свежие прогнозы уже дают совсем другую картину. Около $120, если боевые действия просто продолжаются, и $150, если конфликт затянется на вторую половину года. Более того, в одной из свежих публикаций оценка City уже звучит как $150-200 при длительном нарушении поставок. То есть, если упростить, то базовый обновленный диапазон банка City это уже выше $120, а жесткий сценарий до уровня 150 и местами даже до 200. Но JP Morgan сейчас делает акцент не столько на конкретной цене нефти, столько на масштабе самого шока. Банк пишет, что сокращение поставок может дойти почти до 12 миллионов баррелей в сутки, а мировой рынок уже сталкивается с дефицитом около 7 миллионов баррелей в сутки относительно спроса. И это, пожалуй, самый важный сигнал. Речь идет уже не просто о панике на новостях, а о росте реального дефицита нефти. А значит, и потенциал дальнейшего роста цен пока никуда не делся. Конечно, сейчас война в Иране продолжается, Трамп пока громко заявить о победе не может, напряжения в Ормудском проливе остаются, и само собой цены на нефть еще могут вырасти. Но знаете, что интересно? Брент торгуется выше $100, но при этом никаких жестких мер по спасению рынка еще не было. Но что же может сделать Трамп? Первый и самый быстрый инструмент – стратегический нефтяной резерв США. Уже одобрен выпуск 172 миллионов баррелей из CPR, причем поставки должны начаться быстро и растянуться примерно на 120 дней. Параллельно этот шаг является частью более широкого международного решения. Страны МЭ согласовали суммарный выпуск 400 миллионов баррелей, и нужно понимать, что в этом резерве остается еще около 800 миллионов баррелей, то есть в резервах еще есть запасы. Вторая сильная мера, которую сейчас прямо обсуждает Бессент – временно снять санкции с уже добытой нефти, которая застряла на танкерах. В ближайшие дни мы можем вывести из-под санкций иранскую нефть, которая находится в море. Это около 140 миллионов баррелей. Речь идет примерно о 140 миллионах баррелей иранской нефти. По словам Бессента, это эквивалентно примерно 10-14 дням дополнительного мирового предложения. До этого США уже пошли на похожий шаг с около 130 миллионами баррелей российской нефти. Сам Бессент подчеркивает, что акцент нужно делать именно на физическом предложении, а не на попытках влиять на бумажный рынок фьючерсов. Третий вариант – открыть дополнительные каналы поставок. США уже широко разрешили операции с венесуэльской нефтью, рассчитывая оживить добычу и экспорт. По оценкам Reuters, мартовский экспорт Венесуэлы может выйти примерно на 900 тысяч баррелей в сутки. Это не спасет рынок мгновенно и не покроет риски Ближнего Востока, но помогает хотя бы частично снизить напряжение. Правда, нужно учитывать, что необходима новая техника, и венесуэльская нефть достаточно тяжелая, что усложняет ее переработку, но тем не менее. Но еще есть один вариант – снизить внутреннее давление на американский бензин. Администрация уже ввела 60-дневную отсрочку по закону Джонс, чтобы иностранные суда могли перевозить топливо между портами США, а также обсуждают временное смягчение правил по летнему бензину. Это позволит продавать более дешевое топливо и, по оценкам аналитиков, может убрать несколько центов с цены на заправках в Америке. А для Трампа перед выборами в ноябре это цель номер один. Но если говорить честно, то самая сильная мера – это не резерв и не санкции, а восстановление безопасности прохода через Ормудский пролив. Да, Трампу срочно нужно с ним что-то делать. Но возвращаясь к вопросу, может ли нефть вызвать экономический кризис, лично я считаю, что вряд ли. По одной простой причине. Ормудский пролив перекрыли впервые в истории, а нефть при этом не пробила исторический максимум. Да, я понимаю, что война еще не закончилась, и это не предел, но также давайте не забывать о мерах спасения, из которых, наверное, 80% еще даже не активировали. Поэтому говорить об энергетическом коллапсе пока еще рано, особенно согласно тем данным, которые у нас есть сейчас. Но вот краткосрочное влияние роста нефти на крипту до сих пор актуально. Если вы смотрите на рынок и не понимаете, на чем же сейчас можно зарабатывать в период такого движения и новостей, вам точно стоит протестировать нашу подписку Coin22 Pro. Несмотря на то, что рынок падал, мы зарабатывали на шортах, как, например, на сделке по токену Юни, шорт по монете ADA хорошо отработал, на пробое поддержки 28,5 центов, еще мы зарабатывали на других сделках на этой неделе. Подписка Pro – это ваша возможность всегда быть на шаг впереди рынка. За счет более 3 лет ежедневной работы, команд аналитиков, обучения с нуля, а также сопровождения и поддержки 24/7. Став участником Pro, вы избавитесь от вопросов, какую сделку открыть, что купить в портфель и как же на этом заработать. И те, кто успел присоединиться к Pro до выступления Пауэлла 18 числа, о чем мы поговорим позже, убедились в этом лично. Поэтому, чтобы зарабатывать на крипторынке во время роста, падения и просто консолидации, становитесь участниками нашего большого комьюнити Pro по ссылке в описании.
Как я только что сказал и озвучил в начале, сейчас нам стоит поговорить о выступлении Пауэлла в среду, а точнее о прогнозах по процентной ставке, которые начали всплывать после его пресс-конференции. Если кратко и по сути, то выступление Пауэлла 18 марта не дало рынкам того, что они хотели услышать. ФРС оставила ставку без изменений, в диапазоне 3,5-3,75%, и это было ожидаемо. Но проблема в другом. Пауэлл не дал мягкого сигнала, что снижение уже близко. Наоборот, он дал понять, что неопределенность очень высокая, а риски для экономики сейчас идут сразу с двух сторон. С одной стороны, инфляция все еще выше цели, а с другой, есть риски замедления экономики и ухудшения ситуации на рынке труда. Но последствия событий на Ближнем Востоке для экономики США остаются неопределенными. В краткосрочной перспективе рост цен на энергоносители приведет к увеличению общей инфляции, однако пока слишком рано говорить о масштабах и продолжительности возможного влияния на экономику. По свежим прогнозам самой ФРС, рост ВВП США в этом году ожидается на уровне 2,4%, безработица 4,4%, инфляция 2,7%, а базовая инфляция остается около уровня 3%. То есть до цели в 2% еще далеко. И это важный момент, потому что ФРС не может спокойно сказать, что инфляция побеждена и можно быстро снижать ставку. Джером Пауэлл, как всегда, прямо дал понять, что сейчас они не хотят торопиться. Более того, на заседании обсуждался даже вариант, что следующим шагом может быть не снижение, а новое повышение ставки. Он сразу уточнил, что это не основной сценарий, но сам факт таких разговоров для рынков уже неприятный. Именно поэтому после его выступления начали расти доходности по облигациям, а когда доходности растут, деньги перетекают в более надежные инструменты со стабильной доходностью. В такой ситуации давление идет на все активы, которые сильно зависят от денежной ликвидности. Отсюда и падение золота, серебра, а также биткоина. Ведь если рынок понимает, что ставка может оставаться высокой гораздо дольше, чем ожидалось, значит деньги еще долго будут дорогими. А дорогие деньги – это почти всегда плохая новость для рискованных активов и для всего, что любит мягкую политику ФРС. Кстати, пресс-конференцию Пауэлла я смотрел в онлайне, и все его важные тезисы выкладывал у себя в телеграм-канале, поэтому, чтобы не пропускать будущие отчеты и важные данные, которые влияют на рынок, рекомендую подписаться. Но теперь самое важное, нужно понимать, что инфляция, о которой говорит Пауэлл, бывает разной. Есть инфляция, которая возникает после периода дешевых ставок, активного кредитования и высокого спроса. Это ситуация, когда у людей и бизнеса много дешевых денег, все активно покупают, экономика разгоняется и цены начинают расти из-за сильного спроса. В такой модели ФРС обычно поднимает ставку, охлаждает экономику, а потом, когда спрос реально снижается, получается пространство для будущего смягчения. Но есть и другой тип инфляции. Инфляция издержек. Это когда растут цены на нефть, топливо, логистику, сырье, производство и перевозки. Тогда цены растут не потому, что люди стали слишком богатыми и много тратят, а потому что бизнесу просто дороже производить и доставлять товары. И вот это гораздо более неприятная история для ФРС, потому что высокую цену нефти нельзя быстро убрать одной только ставкой. Наоборот, получается очень неприятная комбинация. Инфляция снова ползет вверх, а экономика при этом не ускоряется, а тормозит. То есть мы уже обсуждаем не просто инфляцию, а риски стагфляции. И вот здесь начинается самое интересное. Да, если взять любую методичку по экономике за первый курс, там будет написано: рост цен на нефть увеличивает инфляционные риски, а значит как бы аннулирует шансы на снижение ставок, потому что если инфляция снова идет вверх, с ней нужно бороться, а не смягчать политику. Но текущая ситуация гораздо сложнее. Если дорогая нефть одновременно давит на потребителя, на бизнес и на расходы, а также на рынок труда, то через время ФРС может прийти к выводу, что экономику уже нужно спасать, даже несмотря на неприятную инфляцию. И именно поэтому я не исключаю вариант, что снижение ставок в этом году все равно возможно. По большей части, конечно же, за счет Трампа и нового главы ФРС Кевина Ворша. Кстати, Кевин Ворш — это отдельная тема, но вопрос, придет ли он уже в мае, пока остается открытым. Да, согласно последней информации, это не гарантированный сценарий, и процесс назначения Ворша пока нельзя считать полноценным решением. Трамп реально выдвинул Кевина Ворша на замену Пауэллу, чей срок главы ФРС истекает 15 мая, но прямо сейчас это назначение подвисло в воздухе. Reuters пишет, что встречи Ворша с сенаторами идут нормально. Министр финансов Бессон даже сказал, что все проходит хорошо, но финальное подтверждение застопорилось из-за блокировки в Сенате на фоне расследования против Пауэлла. Сам Пауэлл на пресс-конференции сказал предельно ясно: если новый глава не будет утвержден к окончанию его срока, то именно он временно будет выполнять работу главы ФРС. И, кстати, Пауэлл сказал, что не собирается уходить из совета управляющих, пока история с расследованием не будет полностью закрыта. Если что, это расследование связано с очень большой суммой, которая была потрачена на реставрацию здания ФРС, и цифры там доходят до более 2 миллиардов долларов. И Трамп якобы обвиняет Пауэлла, что часть денег он просто украл. Но сама история там очень запутанная. И если же брать сам факт того, что на горизонте появляется человек с более республиканской риторикой, который зайдет в ФРС, для рынков это уже очень важно, потому что это меняет ожидания. Да, вы, конечно же, можете сказать, что ставку решает не один глава ФРС,
ФРС, а целый комитет, и это правда. Но точно так же решения по огромным вопросам в геополитике Трамп формально тоже не принимает в одиночку. Однако это ему не мешает полностью продавливать свою линию, чтобы захватывать Венесуэлу, нападать на Иран, вводить свои тарифы и тому подобное. С ФРС логика похожая. Как только туда заходит человек с более удобной для Белого дома риторикой, шансы на смягчение политики резко растут. Ведь давайте честно, Трамп вряд ли бы стал продвигать человека, который пришел бы и просто продолжил держать ставки высокими, точно так же как Пауэлл, которого сам Трамп постоянно критикует. Конечно, это не значит, что после прихода Ворша ставки сразу рухнут на целый процент. Нет, все может быть намного осторожней. Но сам запуск более мягкой риторики, а затем и циклы смягчения, особенно на фоне замедления экономики, уже был бы сильным зеленым фактором для рынков. Для биткоина здесь вывод простой. В моменте ему само собой тяжело, потому что растут доходности по облигациям, и рынок убирает ожидания быстрого снижения ставок. Но если ближе к лету или к концу весны станет видно, что экономика слабеет, а давление на ФРС со стороны Трампа растет, то биткоин может стать таким маркером будущего разворота ликвидности. Поэтому мой вывод такой. Да, рост нефти по идее должен мешать снижению ставки, потому что усиливает инфляционные риски. Но сейчас ситуация уже сложнее обычной инфляционной модели, потому что экономика замедляется, и мы еще говорим о риске стагфляции. Следовательно, я не исключаю сценарий, при котором ФРС все равно пойдет на снижение ставок после прихода Кевина Уорша. Конечно, это не гарантированный сценарий, а один из наиболее вероятных, за которым точно стоит следить. Особенно с учетом того, что впереди выборы, и Трампу нужно поднимать шансы на победу республиканцев. А самый простой способ – это стимулировать экономику. Но, друзья, важно понимать, это не 100% вариант развития событий. На рынке все меняется очень быстро, особенно в последнее время. И в этом, по сути, заключается сложная задача анализировать события и накладывать их на рынок, чтобы оценивать их влияние и будущее движение. Да, все может пойти немного по другому варианту, но конкретно в данный момент я рассматриваю такой сценарий. На всем этом фоне с нефтью и ставкой ФРС с биткоином произошло то, что мы разбирали в прошлом видео. Как я сказал, притоки в ETF замедлятся, что мы видим по отчету, и рынок скорректируется на фоне негативных новостей и роста нефти. Это, кстати, наглядный пример того, как сильно биткоин зависит от притока капитала через ETF. Как только деньги выводят, его цена падает, и я думаю, что на выходных, пока фонды не работают, биткоин может провести консолидацию около уровня 70 тысяч, ведь давления продаж не будет, а уже в понедельник, если новостной фон не изменится в лучшую сторону, фонды могут снова ударить по битку, усилив продажи, за счет чего биткоин может протестировать вот эту локальную линию поддержки бычьего тренда, где потенциально может начаться разворот вверх до его первого уровня сопротивления. В этом диапазоне биткоин может провести последнюю неделю марта, и опять-таки, если нефть останется на месте, а обстановка в Иране будет налаживаться, биткоин может закрыть месяц выше уровня 70 тысяч. Шансы на это не особо высокие, но при этом не нулевые. Поэтому, друзья, я как всегда буду следить за движением рынка, и все интересные апдейты и аналитику для открытия сделок буду выкладывать у себя в телеграм-канале. Поэтому подписывайтесь, ставьте видео лайк, подписывайтесь на YouTube канал и пишите комментарии. Вам огромное спасибо за просмотр, спасибо за поддержку, желаю вам удачи, до скорых встреч.